Живі. Мета одна чудова гра, одна поразка ще не фінал. Не здаємось, не п'ємось. Настав <ріпи> <ріпи> наш час це час тріумфу. <ріпи> Ей, нейт минуло, вий на ринг почує криве юрба. можно сила серия 16 у пошуках шедла братака вот и почвы в три в два в один ход мы справимся ага давай Хвостатый удар. А, ну сдавайся, волтроек, давай. Рок того рабы выбывай. Спрайзен, давай. Кулаковый удар. Объединенный удар и разноцветный окрас. Синя-красный, разноцветный окрас. Хоть и не мобея. Красно-желтый. ВВВВ Спрайзен, контрудар. Ахилле. О, не, Ахиллес, ты остановился. Швидко, удар! Давай! Давай! Разорви его. Ну вот, программы. Кстати, а где шедл, братик? Почему он ведьма Не знаю. И шедло это очень странно, странно. Хе-хе. Волтраєку, що ти скажеш на цей повод? <рик> а, це, хто? це твій бай. Ось тогда тримай, а я полетів далі, Бувайте. І кстати, ось мій бай зайтрон. Так ти своровала мого друга, шедла-братика. Нічого я не варвав. Шедла, братика больше не мое. Бувайте. Волтри, что это было? Итак, настав цей час, коли треба идти шукати Шедла, братика. Соник, ты капитан, и ты вирішуєш. Со мной иде братик Соник. Ну, добре. И Наклз готовый до боя. А все остальные охраняйте. Охраняйте наши бои. А ты, Соник, братик, не ложи свой бой. Мы... Вин, походу, нам еще знадобиться. Погнали! Первая локация. Что это такое? Это, мабуть, заброшенная больница, где я был. Хм, странно. Ото, помнишь, братик Соник, як я змагався проти против Эми, и я потянул себе руку, и хотел мне еще сделать на нее операцию. Да, мне тогда страшно было. Добре, Наклз, ты сюда, а мы с братиком Соником сюда. Ну, добре. Черт, Наклз, не боись все. Там нормально. это ж все заброшенное. Не, бо, не понял же. Так, нам надо исследовать, что там в той комнате. Кто первый пидем, не страшно. не боись, братик сунник. Мы же пообещали, что мы будем сами на чем на колсо, готовы бою. Ну так. И, то, то я не боюсь, вообще-то я. Бегите! Пропав. А, -а, -а бежим. Вин застрял. Вторая локация. Заброшенная едальня школы. Жираф, а челестер. Соник, ти ж нічого не боїшся. Я навіть цього жира поцілую. Ну і ха Ну ти йди, ну Нам треба исследовать, що в тої кімнаті. Навірно, нічого. Ну, може там. Ого! Вау! А тут, напевно, готувалось. Тут, напевно... Люди готували їжу, а тут ученики опа, збирали їжу, яку приготували. Хм, Понятно, она тут еще открывается, кстати. Ты ж нічого не боїшся, навіть сила. не промажна, сила. Ну, это так, а я сахарник, не буду целовать. Пиши, <соцентричный> дай. Это, напевно, кофе для старших было. Бегите, за вами монстр-сахарник. Не говорите, Наклс, давай, целуйся с ним, ты

заходите сюда быстрее быстрее пока мисс не поздно быстрее Эх, мы ничего не нашли, не следу угу. так. Эх, что теперь делать? Эх. Мы что, будем садить и сумовать? Надо что-то э, треба еще делать. А что? Ну, здравствуйте снова. Ну, как вы поживаете? Э, как вам мой бей? Ну, что, устраивает? Так, ты своровал уши братика. Я говорю, его больше нет. Ты еще его посадил в тюрьму? Ну, не совсем. Я хотел с вами сразиться. Мені нагадує, що це шад братик. Та не похоже на нього, він би не надівав маски. От, наприклад, Сонік вмагався, наприклад, проти дикого наказу. Коли він програв, він же не надів маску. Ну, люди, Соніки, бувають різні, Ага, ні. Вони всі одинакові. Ах ти! Хочеш зі мною сразитися з Волтом. Добре давай! І так... Перша битва. Готові. почали. Три, Два. один. Опа, болтаний запуск. Як він зробив цей запуск? Я же этому запуску учился три года, а у меня с первого раза получился. А я знаю, сколько учился. Сколько? Шесть роки, в чем ты? Перекрут поворот. Думаешь, это сработает на мне? Солнечная защита. Сейчас зирки святы. Зейтрон. Бомба. Бензопила! Разноцветный окрас! Синя-синя-красный! Разноцветный окрас, но ты же один, черный, а можно и одному! На добивание сделай ему укус. Волт Ага, не так уж и поздно. Давай, молниевой. Удар. А теперь вторая бензопила, вторая версия. А теперь скажи прощай, Зайтрану. А, вот не сдавайся, разноцветный окрас. А, разноцветный окрас. Джиди, вот и бумага, чистая. Ого, він даже в руках знищився. Так, ми його перемогли, а тепер кажи, де Шедл? Але ми так не домовлялись. Вы наказал еще, что вы переможете, вы, я скажу, дешево. Братья. Мы так не договорились. Так что лучше вам еще трушечки потерпеть. Гочка два. А лучше три. Ну, я вам покажу страшные истории ха-ха-ха. У наступній серії. Соник змагається про. Соник не змагається, але він тренується. Ну він зустрічає маршала брата. Він відновлює волтре сили, але механізм вийшов із строя. І Соніку доведеться його починити. У наступній серії Сонік Prime непереможна сила. Новий початок 3-2, 1. Уперед! Віві ві.